Hi, my name is Anastasia and I'm from Ukraine but currently living in the United States. I'm working as a Russian and Ukrainian language instructor. Languages are my passion. So, if you would like to learn a new language, new culture, maybe you would like to learn some interpretation, I'll be more than happy to help you in that. Besides teaching and interpretation, I like sport. Actually, that's a big part of my life. I participate CrossFit competitions and running competitions, and I love gymnastics. Здравствуйте, меня зовут Анастасия, я из Украины, но в данный момент проживаю в США. Я преподаватель по русскому и украинскому языках, поэтому если вы хотите изучать новый язык, новую культуру, я буду очень рада вам в этом помочь разобраться и сделать это легко, максимально легко и просто, чтобы вы и я получали от этого удовольствие. Также увлекаюсь спортом. Большая часть моей жизни – это кроссфит, гимнастика, танцы и бег. Приятно познакомиться и спасибо за ваше внимание.